Добрый день. Наша гостья Ива Татюнова, директор Центра протонной терапии в Чешской Республике. Госпожа Татюнова недавно посетила с правительственной чешской делегацией Душанбе, где приняла участие на бизнес-форуме предпринимателей из 2 стран. Как я и сказала, она возглавляет Центр протонной терапии в Чехии, который занимается диагностированием и лечением онкологических заболеваний. Добро пожаловать, Ива. Вы были в Таджикистане. В Таджикистане во время визита господина Милоша Земана, президента Чешской Республики в Таджикистан, были достигнуты определенные договоренности в сфере здравоохранения. Значит, во время визита правительственной делегации президента Милоша Земана Чешской Республики в Таджикистан был подписан очень важный документ о сотрудничестве, договор о сотрудничестве в области здравоохранения. Да. И в нашей предварительной беседе вы уточнили, что одна из областей сотрудничества в рамках этого соглашения является вопрос борьбы с онкологическими заболеваниями, с диагностированием этого заболевания как среди детей, так и среди взрослых. Скажите об этом. Да, мы очень довольны, что этот договор был подписан. Это был договор между Чешской Республикой и Таджикистаном. И включая этого договора мы разговаривали с представителями вашей страны об этом, что мы готовы принять ваших взрослых пациентов и детей здесь в Чехии, здесь в Чехии, в нашем протоновом центре в Праге, и помогать вашим специалистам в обучении и в науке о радиотерапии. У нас есть много возможностей, как можем сотрудничать, и мы уже это делаем с другими странами. Мы лечим опухоли у детей, и тоже взрослых, опухоли головы и шеи, prostotočnej železy, тоже все опухоли, у которым надо облучение. Вот какие перспективы за этим договором, который был подписан в Душанбе? Как вы поняли, будет ли создаваться центр, о котором вы говорите, протоновый центр в Таджикистане? Как отреагировали на это власти Таджикистана? Потому что я знаю, что это дорогостоящий проект. Да. Но Таджикистан хочет помогать и искать новые возможности, как помогать людям и заболеваниям с раком. И протоновая терапия самая щадящая, и это метод для будущего. Но в Чешской Республике это уже для пациентов приготовлено. Мы уже здесь работаем 2 года. Открывались центр в 2012 году, и мы уже лечили более чем 750 пациентов из 22 стран мира. И когда вы хотите что-нибудь узнать о протоновой терапии, о других центрах, в Европе сейчас 6 протоновых центров, и мы самый лучший центр в Европе. К нам приезжают из других центров, из стран всего мира специалисты, которым надо узнать более информации об этой методе. Извините, Ива, вы можете подчеркнуть главную отличительную методику от той классической методики, которая известна, скажем, специалистам в Таджикистане по лечению онкологических заболеваний, и протоновой, о чем вы сказали, что это щадящий метод? Протоновая терапия самая лучшая, потому что мы можем только облучать опухоль, и нет органы, которым не надо облучение.
В принципе, именно то, что приводит к ослаблению организма последствиям химиотерапии. То, что... Не только. Во время, когда у вас опухоль, методы лечения, это операция, химиотерапия и облучение. Да. А когда облучение надо пациенту, то врачу надо знать, что есть ведь другой метод, например, у детей. Мы все знаем, что облучение нормально никому не надо облучение. Но это оружие, которое нам может сделать много доброго. Но надо облучать только, что надо быть облучать. Не надо облучать, например, когда у вас опухоль в голове и в шее. С протоновой терапией можете облучать только этот опухоль. Но с нормальной, классической вы облучаете... но с нормальным облучением вы облучаете половину головы, то можете, то нормальное облучение облучает мозг сначала и до конца. Да. Но с опухолью мозга, когда вам надо облучение, и возьмите протоную, мы только облучаем этот опухоль. Да. И ваш мозг с другой мы сохраняем эти ткани и все, что не надо облучать. Скажите, пожалуйста, как дорого будет стоить создание такого центра, например, в Таджикистане? Но наш центр это было 2,5 миллиарда чешских крон. А если в долларах? То это будет 200 миллионов евро. Евро. То есть здесь нужна, конечно же, кроме... Я так думаю, что здесь, конечно, кроме определенной финансовой подпоры для властей Таджикистана, конечно, нужно еще и принимать важные решения, именно исходя из важности вопроса. Рак, онкологические заболевания набирают угрожающие обороты сейчас в мире. В нашей предварительной беседе вы рассказали, что, например, уровень заболевания или выявление случаев онкологических заболеваний сейчас, например, в Чешской Республике гораздо ниже, чем в западных странах или в той же других это остальных. 35% Да. В Таджикистане этот уровень выявления остается низким, но, наверное, эксперты просто исходят из того, что не все обращаются за диагностикой. Да, диагностика – это когда вы хотите кому-нибудь помочь. Да. Вам надо знать, что случилось. Да. И современная диагностика это надо знать и уметь работать с этой технологией, потому что когда вы знаете место и под место этой опухоли, вы можете сделать процесс лечения. Ускорить, во-первых, да. Ускорить, это очень важно, но если я могу вернуться к этим деньгам, которые я вам сказала, что это 200 миллионов евро, но если пациенты, у них проводится протоновая терапия, им не надо проходить другой терапией. Не надо использоваться деньгами более для химиотерапии. И тоже, когда пациенты уходят в нормальную классическую радиотерапию, у них позднейшее заболевание нет с этого рака, которого вам надо лечить.
Но потому что вы облучали место, которым не было надо облучать, то они могут там через 5-10 лет вы можете наздаться других заболеваний и других раков. Да. Но когда вы пройдете протонную терапию, это не случается. Я очень надеюсь, что ваше предложение будет серьезно принято во внимание, над ним подумают и на самом деле найдутся средства для того, чтобы создать такой очень важный центр в Душанбе, который, как вы сказали, должен быть обязательно в стране с 10 миллионным населением. Один такой центр необходим, да? Сейчас мы знаем, что в Национальном онкологическом центре при Минздраве Таджикистана существует специальный аппарат для выявления, для диагностики онкологических заболеваний, который также был доставлен чешскими специалистами. И будем надеяться, что ваше сотрудничество, оно именно расширится, и предложения, с которыми вы поехали. Мы встретились с вашими врачами и онкологами. Они понимают не только о протоновой терапии, но об этих работе. Они хотят помогать. Я очень надеюсь, что предложения ваши будут услышаны в Душанбе. Наша сегодняшняя гостья была Ива Татюнова, директор Центра протонной терапии в Чешской Республике. С вами было очень приятно поговорить, приятно познакомиться. Спасибо, что были наши гости.